Разговаривать локтями. Слова, которые формируют это выражение, очень просты. Первое слово– это глагол «говорить». Думаю, ты хорошо знаешь этот глагол. Hablar por los codos. Las palabras que forman esta expresión son muy sencillas. La primera es el verbo hablar. Creo que conoces muy bien este verbo. Говорить– это передавать сообщение, используя голос. Hablar es emitir mensajes usando la voz. Разговаривать локтями. Слова, которые формируют это выражение, очень просты. Первое слово– это глагол «говорить». Думаю, ты хорошо знаешь этот глагол. Hablar por los codos. Las palabras que forman esta expresión son muy sencillas. La primera es el verbo hablar. Creo que conoces muy bien este verbo. Разговор– одна из самых важных вещей, которую ты должен практиковать, когда учишь язык. Hablar es una de las cosas más importantes que tienes que practicar cuando aprendes un idioma. Говорить– это передавать сообщение, используя голос. Hablar es emitir mensajes usando la voz. Разговаривать локтями. Слова, которые формируют это выражение, очень просты. Первое слово – это глагол «говорить». Думаю, ты хорошо знаешь этот глагол. Hablar por los codos. Las palabras que forman esta expresión son muy sencillas. La primera es el verbo hablar. Creo que conoces muy bien este verbo. Разговор– одна из самых важных вещей, которую ты должен практиковать, когда учишь язык. Hablar es una de las cosas más importantes que tienes que practicar cuando aprendes un idioma. Разговаривать локтями. Что такое локти? Локоть– это часть человеческого тела. Hablar por los codos. ¿Qué es codos? El codo es una parte del cuerpo humano. Говорить– это передавать сообщение, используя голос. Hablar es emitir mensajes usando la voz. Разговаривать локтями. Что такое локти? Локоть– это часть человеческого тела. Hablar por los codos. ¿Qué es codos? El codo
es una parte del cuerpo humano. Локоть– это та часть, которая находится в центре твоей руки. El codo es la parte que está en la parte central de tu brazo. Разговор– одна из самых важных вещей, которую ты должен практиковать, когда учишь язык. Hablar es una de las cosas más importantes que tienes que practicar cuando aprendes un idioma. Локоть– это та часть, которая находится в центре твоей руки. El codo es la parte que está en la parte central de tu brazo. Локоть– это сустав, который позволяет тебе сгибать и разгибать руку. El codo es una articulación que te permite doblar y extender el brazo. Разговаривать локтями. Что такое локти? Локоть– это часть человеческого тела. Hablar por los codos. ¿Qué es codos? El codo es una parte del cuerpo humano. Локоть– это сустав, который позволяет тебе сгибать и разгибать руку. El codo es una articulación que te permite doblar y extender el brazo. Разговаривать локтями буквально означает, что кто-то использует локти, чтобы говорить. Это не имеет никакого смысла. Мы, люди, используем рот, чтобы говорить. Hablar por los codos, literalmente, significa que alguien usa los codos para hablar. Esto no tiene sentido. Los seres humanos usamos la boca para hablar. Локоть– это та часть, которая находится в центре твоей руки. El codo es la parte que está en la parte central de tu brazo. Разговаривать локтями буквально означает, что кто-то использует локти, чтобы говорить. Это не имеет никакого смысла. Мы, люди, используем рот, чтобы говорить. Hablar por los codos, literalmente, significa que alguien usa los codos para hablar. Esto no tiene sentido. Los seres humanos usamos la boca para hablar. Мы используем выражение «упасть на уши», когда кто-то много говорит, когда кто-то говорит без остановки, целый день,
никак не перестанет говорить, говорит, говорит и говорит. Usamos la expresión hablar por los codos cuando alguien habla mucho, cuando alguien habla sin parar, bla, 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 todo el día, no para nunca de hablar, bla, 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 habla, habla, habla. Локоть– это сустав, который позволяет тебе сгибать и разгибать руку. El codo es una articulación que te permite doblar y extender el brazo. Мы используем выражение «упасть на уши», когда кто-то много говорит, когда кто-то говорит без остановки, целый день, никак не перестанет говорить, говорит, говорит и говорит. Usamos la expresión hablar por los codos cuando alguien habla mucho, cuando alguien habla sin parar, bla, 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 todo el día, no para nunca de hablar, bla, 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 habla, habla, habla. Мы говорим, что кто-то упал нам на уши, когда этот человек говорит непрерывно. Decimos que alguien habla por los codos cuando esa persona habla continuamente. Разговаривать локтями буквально означает, что кто-то использует локти, чтобы говорить. Это не имеет никакого смысла. Мы, люди, используем рот, чтобы говорить. Hablar por los codos, literalmente, significa que alguien usa los codos para hablar. Esto no tiene sentido. Los seres humanos usamos la boca para hablar. Мы говорим, что кто-то упал нам на уши, когда этот человек говорит непрерывно. Decimos que alguien habla por los codos cuando esa persona habla continuamente. Мы говорим, что кто-то упал нам на уши, когда этому человеку всегда есть что сказать. У него всегда есть тема для разговора. Decimos que alguien habla por los codos cuando esa persona siempre tiene algo que decir, siempre tiene un tema de conversación. Мы используем выражение «упасть на уши», когда кто-то много говорит, когда кто-то говорит без остановки, целый день, никак не перестанет говорить, говорит, говорит и говорит.
Usamos la expresión hablar por los codos cuando alguien habla mucho, cuando alguien habla sin parar, bla, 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 todo el día, no para nunca de hablar, bla, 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 habla, habla, habla. Мы говорим, что кто-то упал нам на уши, когда этому человеку всегда есть что сказать. У него всегда есть тема для разговора. Decimos que alguien habla por los codos cuando esa persona siempre tiene algo que decir, siempre tiene un tema de conversación. Если ты такой человек, который мало говорит или не знает, как завязать разговор, тебе будет полезно познакомиться с кем-то, кто может упасть на уши. Si eres una persona que habla poco o que no sabe cómo iniciar una conversación, te vendrá bien conocer a alguien que hable por los codos. Мы говорим, что кто-то упал нам на уши, когда этот человек говорит непрерывно. Decimos que alguien habla por los codos cuando esa persona habla continuamente. Если ты такой человек, который мало говорит или не знает, как завязать разговор, тебе будет полезно познакомиться с кем-то, кто может упасть на уши. Si eres una persona que habla poco o que no sabe cómo iniciar una conversación, te vendrá bien conocer a alguien que hable por los codos. Так у тебя всегда будет о чем поговорить. Así siempre tendrás algo de qué hablar. Мы говорим, что кто-то упал нам на уши, когда этому человеку всегда есть что сказать. У него всегда есть тема для разговора. Decimos que alguien habla por los codos cuando esa persona siempre tiene algo que decir, siempre tiene un tema de conversación. Так у тебя всегда будет о чем поговорить. Así siempre tendrás algo de qué hablar. Люди, которые любят упасть кому-нибудь на уши, чувствуют себя некомфортно, когда молчат. Им просто необходимо выговориться. Las personas que hablan por los codos están incómodas cuando están en silencio. Simplemente necesitan hablar. Если ты такой человек, который мало говорит или не знает, как завязать разговор, тебе будет полезно познакомиться с кем-то, кто может упасть на уши. Si eres una persona que habla poco o que no sabe cómo iniciar una conversación, te vendrá bien conocer a alguien que hable por los codos.
Люди, которые любят упасть кому-нибудь на уши, чувствуют себя некомфортно, когда молчат. Им просто необходимо выговориться. Las personas que hablan por los codos están incómodas cuando están en silencio. Simplemente necesitan hablar. В прошлую пятницу я пошел в свой банк, чтобы решить небольшую проблему со своим банковским счетом. El pasado viernes fui a mi banco para solucionar un pequeño problema con mi cuenta bancaria. Так у тебя всегда будет о чем поговорить. Así siempre tendrás algo de qué hablar. В прошлую пятницу я пошел в свой банк, чтобы решить небольшую проблему со своим банковским счетом. El pasado viernes fui a mi banco para solucionar un pequeño problema con mi cuenta bancaria. В банке было много людей, поэтому мне пришлось задержаться там надолго. En el banco había mucha gente, así que tenía que estar allí mucho tiempo. Люди, которые любят упасть кому-нибудь на уши, чувствуют себя некомфортно, когда молчат. Им просто необходимо выговориться. Las personas que hablan por los codos están incómodas cuando están en silencio. Simplemente necesitan hablar. В банке было много людей, поэтому мне пришлось задержаться там надолго. En el banco había mucha gente, así que tenía que estar allí mucho tiempo. Я пробыл там полчаса, и, честно говоря, мне было довольно скучно. Llevaba allí media hora y la verdad estaba bastante aburrido. В прошлую пятницу я пошел в свой банк, чтобы решить небольшую проблему со своим банковским счетом. El pasado viernes fui a mi banco para solucionar un pequeño problema con mi cuenta bancaria. Я пробыл там полчаса, и, честно говоря, мне было довольно скучно. Llevaba allí media hora y la verdad estaba bastante aburrido. Но мне повезло. Ко мне подошла женщина и заговорила со мной о погоде. Pero tuve suerte.
Una mujer se acercó a mí y empezó a hablarme sobre el tiempo. В банке было много людей, поэтому мне пришлось задержаться там надолго. En el banco había mucha gente, así que tenía que estar allí mucho tiempo. Но мне повезло. Ко мне подошла женщина и заговорила со мной о погоде. Pero tuve suerte. Una mujer se acercó a mí y empezó a hablarme sobre el tiempo. Приближается осень и начинает холодать. Se acerca el otoño y empieza a hacer frío. Я пробыл там полчаса, и, честно говоря, мне было довольно скучно. Llevaba allí media hora y la verdad estaba bastante aburrido. Приближается осень и начинает холодать. Se acerca el otoño y empieza a hacer frío. Женщина начала рассказывать мне, что ходила по магазинам, что купила себе очень красивое пальто и с нетерпением ждет возможности одеть его в первый раз. La mujer empezó a contarme que ha estado de compras, que se ha comprado un abrigo muy bonito y que está deseando estrenarlo. Но мне повезло. Ко мне подошла женщина и заговорила со мной о погоде. Pero tuve suerte. Una mujer se acercó a mí y empezó a hablarme sobre el tiempo. Женщина начала рассказывать мне, что ходила по магазинам, что купила себе очень красивое пальто и с нетерпением ждет возможности одеть его в первый раз. La mujer empezó a contarme que ha estado de compras, que se ha comprado un abrigo muy bonito y que está deseando estrenarlo. Женщина начала рассказывать мне о своих детях. Она рассказала, что они учатся в университете и что она очень ими гордится. La mujer empezó a hablarme de sus hijos. Me contó que están estudiando en la universidad y que está muy orgullosa de ellos. Приближается осень и начинает холодать. Se acerca el otoño y empieza a hacer frío. Женщина начала рассказывать мне о своих детях. Она рассказала, что они учатся в университете и что она очень ими гордится.
La mujer empezó a hablarme de sus hijos. Me contó que están estudiando en la universidad y que está muy orgullosa de ellos. Женщина рассказала мне о кулинарном рецепте, который является традиционным в ее семье. Когда она закончила рассказывать об этом рецепте, она заговорила о политике. La mujer me habló de una receta de cocina que es tradición en su familia. Cuando terminó de hablar de esta receta, empezó a hablar de política. Женщина начала рассказывать мне, что ходила по магазинам, что купила себе очень красивое пальто и с нетерпением ждет возможности одеть его в первый раз. La mujer empezó a contarme que ha estado de compras, que se ha comprado un abrigo muy bonito y que está deseando estrenarlo. Женщина рассказала мне о кулинарном рецепте, который является традиционным в ее семье. Когда она закончила рассказывать об этом рецепте, она заговорила о политике. La mujer me habló de una receta de cocina que es tradición en su familia. Cuando terminó de hablar de esta receta, empezó a hablar de política. Затем она рассказала мне об одном своем соседе. У нее с ним проблемы, потому что он очень шумит и слишком громко включает музыку. A continuación me habló sobre uno de sus vecinos. Tiene problemas con él porque hace mucho ruido y pone la música muy alta. Женщина начала рассказывать мне о своих детях. Она рассказала, что они учатся в университете и что она очень ими гордится. La mujer empezó a hablarme de sus hijos. Me contó que están estudiando en la universidad y que está muy orgullosa de ellos. Затем она рассказала мне об одном своем соседе. У нее с ним проблемы, потому что он очень шумит и слишком громко включает музыку. A continuación me habló sobre uno de sus vecinos. Tiene problemas con él porque hace mucho ruido y pone la música muy alta. Женщина рассказала мне о кулинарном рецепте, который является традиционным в ее семье. Когда она закончила рассказывать об этом рецепте, она заговорила о политике. La mujer me habló de una receta de cocina que es tradición en su familia. Cuando terminó de hablar de esta receta, empezó a hablar de política. Затем она рассказала мне об одном своем соседе. У нее с ним проблемы, потому что он очень шумит и слишком громко включает музыку.
A continuación me habló sobre uno de sus vecinos. Tiene problemas con él porque hace mucho ruido y pone la música muy alta.